Перед началом истории я бы хотел порекомендовать вам подписаться на телеграм-канал Crime All Stories, где для вас всегда будут собраны новинки от самых топовых каналов на True Crime тематику. Ссылка на телеграм-канал в закрепленном комментарии. Элени Тополоуди родилась 15 января 1997 года в маленьком городе Дидимотихон, Греция. Она была доброй, жизнерадостной и любила хорошо посмеяться. Также девушка была чрезвычайно умна и амбициозна, она никогда не бросала начатое дело на полпути, и это помогло ей добиться лучших оценок в школе. Кроме того, она была в некотором роде лингвистом и к 18 годам уже умела говорить на греческом, английском и арабском языках. Хотя она любила свою семью и беспокоилась о том, что покинет ее, стремление к независимости постучалось в ее дверь. После окончания средней школы Элени решила переехать на потрясающий остров Родос, чтобы учиться в Эгейском университете. Ей не потребовалось много времени, чтобы погрузиться в образ жизни острова, влюбиться в его непринужденную атмосферу и его дружелюбных местных жителей. Элени сразу поняла, что хочет поселиться здесь навсегда. Конечно, она все еще любила свою семью, но в глубине души она знала, что дом не сделает ее счастливой. Она мечтала о свободе, и многие из нас это понимают. Во время учебы на острове у нее появилось много друзей, и большинство из тех, кто с ней встречался, любили ее заразительную улыбку и забавное поведение, и многие из них были к ней неравнодушны. С ее темно-каштановыми волосами и глубокими карими глазами она привлекала внимание многих мужчин во время пребывания на острове. В ноябре 2018 года Элене пришло сообщение от 19-летнего албанца по имени Александр Лука. Он в то время жил на острове и с помощью этих сообщений создавал довольно дружелюбный образ. Парень делал комплименты ее внешности и в целом был теплым и дружелюбным человеком. Он также поддерживал себя в форме и часто посещал местные марафоны. Многие из них были направлены на помощь нуждающимся благотворительным организациям, что Элени нашла весьма очаровательным, и пара начала общаться и делиться своими интересами. Девушка также говорила о том, как любит путешествовать, и о ее любви к Рот-Айленду. После недели переписки пара решила встретиться и поесть в местном кебабном ресторане. И вот 27 ноября 2018 года они наконец должны были встретиться. И Александр предложил забрать ее из квартиры, на что она вежливо согласилась. Это был обычный вечер вторника, и поскольку в Греции был ноябрь, погода была теплой и относительно приятной. В 10 часов вечера парень подъехал к дому на пикапе, который он припарковал на небольшом расстоянии, а затем направился к двери комплекса. Камеры наблюдения зафиксировали, как он расхаживает туда-сюда перед ее домом, пока она в конце концов не вышла из здания. Александр поцеловал ее в щеку, после чего они вдвоем направились к его автомобилю, в котором с виду не было ничего необычного. Однако, подойдя ближе, Элени была удивлена тем, что они были не одни. На третьем сидении их ждал еще один мужчина, который представился как Манолис Кукурас. Это было, конечно, очень странно, но девушка приняла новые обстоятельства, и они втроем отправились в ресторан. Оказалось, что Манолис Кукурас – сын богатой и влиятельной местной семьи. Его семья владела множеством магазинов, баров и ресторанов. И с такими деньгами, которые крутились вокруг, Манолис привык добиваться своего. Он был избалованным грубияном и к тому же уже неоднократно сталкивался с законом. Большинство из этих случаев были либо кражами, либо нападениями при тягчайших обстоятельствах. И все они, похоже, были решены благодаря приличной сумме денег. Как позже выяснилось, пикап, в котором оказалась Элени, на самом деле принадлежал отцу Кукураса. На протяжении всей поездки Манолис демонстрировал свое богатство и статус. Мужчина рассказал Элене, что у его семьи есть шикарный летний дом недалеко от ресторана в Линдосе, и предложил взять еду с собой и отправиться туда. Предложение казалось немного неожиданным для первой встречи.
Но Манолис был очень убедительным человеком, и кроме того Александр, похоже, тоже был не против, и Элени неохотно согласилась. Забрав еду из ресторана, они втроем отправились в летний домик. И Элени, понимая, что попала в странную ситуацию, написала сообщение одной из своих подруг и попросила, чтобы она позвонила ей где-то через час. Девушке явно было не по себе от ситуации, в которой она оказалась, однако, не желая показаться грубой, она должна была найти оправдание. Предлог, чтобы уйти к подруге, было самым лучшим, что она могла придумать. Если бы мужчины знали, что кто-то еще знает, где она находится, то, конечно, они не стали бы делать ничего плохого. Но когда подруга Элени позвонила через час на ее мобильный телефон, то ответа не последовало, и все последующие звонки попадали на голосовую почту. Это было необычно, но подруга подумала, что, возможно, у телефона разрядилась батарея или девушка передумала уходить. К сожалению, ни один из этих двух сценариев не был верным, и на самом деле причина была гораздо более зловещей. – 28 ноября 2018 года два рыбака отправились на утреннюю рыбалку. Но когда они искали подходящее место, их внимание привлек необычный предмет. Посмотрев вниз со скалы, любопытство быстро перешло в ужас, и они поняли, что смотрят на человеческое тело. После звонка в полицию на место происшествия были направлены офицеры. В ходе разговора с ними рыбаки были удивлены тем, что тело не смыло водой. Этим утром вода была мелкой, а прилив очень бурным. Если бы тело уплыло ночью, это могло бы привести к тому, что этого человека так бы и не нашли. Тело принадлежало молодой женщине, и, к несчастью, она была так жестоко избита, что ее невозможно было узнать. Единственной отличительной чертой, которую смогли найти власти, была татуировка в виде розы на лодыжке. Пока не ждали результатов экспертизы, офицеры начали опрашивать все местные тату-салоны, чтобы выяснить, смогут ли они найти совпадение. Их усилия не заставили себя ждать. К сожалению, тело было опознано как Элени Тополоуди. Расследование началось немедленно, и стало очевидно, что большинство ранений были нанесены до того, как девушку скинули со скалы. У нее было несколько ножевых ранений, несколько ударов по голове, на шее были следы удушения, а ее ноги были связаны. Вдобавок ко всему, она подверглась сексуальному насилию, что, по мнению следователей, было мотивом. Офицерам не потребовалось много времени, чтобы сузить круг подозреваемых. И они сделали это, проанализировав записи с камер наблюдения у дома Элени. После того, как эта информация стала известна, Манолис и Александр были наконец арестованы. И, наверное, неудивительно, но этот богатый, избалованный мальчик притворился невиновным. Однако Александр на допросе в полиции признался, что виноват и он, и Манолис. Вспоминая события той ночи, он рассказал, что, забрав еду, они втроем направились в летний дом в Линдосе, где они все вместе отдыхали на крыше, ели кебаб и немного выпивали. Но вскоре после этого их истинные намерения стали известны. Они предложили Элени переспать с ними обоими. Девушка была шокирована предложением, так как с одним из них она общалась всего неделю, а другой все еще был совершенно незнакомым человеком. Элени вежливо отклонила предложение, но после отказа все вдруг стало мрачным и жестоким. Один из мужчин достал нож и угрожал девушке, а другой насильно схватил ее. Затем они отвели ее вниз по лестнице в грязную комнату, в которой было два матраса, и именно здесь ее избили и изнасиловали. Когда Элени в конце концов пришла в сознание, она сказала им, что заявит на них в полицию. Манолис не мог этого допустить, так как он был членом известной семьи. Если она прольет свет на его чудовищную сущность, репутация его самого и его семьи будет разрушена. Его жестокие намерения усилились, и единственный способ заставить Элени замолчать – это убедиться, что она больше не сможет говорить.
Они пытались убить девушку путем удушения, но после того, как им это не удалось, ее несколько раз ударили утюгом по голове. Но Элени все равно не умирала, и погрузив ее в машину, они поехали к отдаленному склону скалы и бросили ее вниз. Она упала с 10-метровой высоты на мелководье, глубина которого была достаточно большой, чтобы погрузить ее под воду. И несмотря на все, что она пережила за этот вечер, она была еще жива. В сознании, но парализованная, не способная ни плавать, ни стоять, она в конце концов медленно и мучительно умерла, утонув на мелководье океана. Избавившись от Элени, двое мужчин вернулись в летний домик. Однако Манолис и Александр проявили серьезную глупость, скрывая свое преступление. Во-первых, было очевидно, что они оба никогда в своей жизни не убирались, так как кровь присутствовала по всему дому. Во-вторых, собрав всю одежду, они вернулись на место преступления и сбросили все это с края скалы. Из-за наклона и направления ветра большинство вещей зацепились за кусты. Скорее всего, они планировали, что и вещи, и тело Элени унесет в море. Но никто из них не удосужился проверить приливы и отливы. И по сути, они забросали весь утес уликами. После их ареста местные СМИ проявили невероятную ксенофобию по отношению к Александру. И поскольку они выставляли его злодеем, многие каналы быстро изобразили Манолиса как невольного участника. Это, конечно, было далеко от правды, и, как я уже говорил, у него было несколько столкновений с законом. И со временем выяснилось, что некоторые из этих обвинений были связаны с сексуальным насилием. Параллельно с этим стало известно, что у Александра тоже было несколько обвинений в изнасиловании. К сожалению, сексизм был довольно распространенной чертой в этом деле. СМИ утверждали, что Элени была распущенной женщиной, которая сама напросилась на это, заявляя, что поскольку она не состояла в постоянных отношениях, то постоянно спала с кем попало. Ее также представляли как психически неуравновешенную, и якобы именно она хотела интимной близости втроем. Команда защиты Манолиса использовала эту форму освещения в СМИ, чтобы еще больше доказать невиновность их маленького мальчика. И в дополнение к этому они пытались очернить девушку. Также адвокаты Манолиса требовали, чтобы в состав присяжных не входили женщины, считая, что им нельзя доверять беспристрастность в этом деле. Семья Кукураса снова использовала все свои возможности, чтобы избавить сына от ответственности. Они общались с общественностью, пытались навязать свою версию событий и даже заплатили врачу, чтобы тот прописал Манолису антидепрессанты, чтобы он казался уязвимым. Оба парня выглядели самодовольными на протяжении всего процесса. Их часто видели улыбающимися и смеющимися в суде, и даже показывающими средний палец. В конце концов, после 2 лет судебных разбирательств и обсуждений, и Александр, и Манолис были приговорены к пожизненному заключению с возможностью условно-досрочного освобождения через 25 лет. Но в дополнение к их приговорам просочились видеозаписи, присланные из тюрьмы, которые показывают, что оба парня получают за решеткой свои же преступления, совершенные против них самих. Что вы думаете об этой истории? Пишите ваше мнение в комментариях, а также подписывайтесь на мой YouTube канал и на другие социальные сети. Ссылки на них есть в описании и в закрепленном комментарии под видео. Не прощаемся,